Привет, друзья! С вами снова София Ахназарова и детская передача «Кашелопы». Я очень спешу в магазин. Уже 2 недели в моей семье идут приготовления к школе. Все немного устали, но хотят, чтобы я была ученицей хоть куда. Мы в магазине одежды, а именно в отделе школьной формы. Форма формой, но все равно хочется выглядеть красиво, поэтому вперед, в примерочную. А теперь обувь. Она должна быть удобной и на все случаи жизни. Поэтому я меряю спортивную обувь для улицы и в которой я буду в классе. Наконец, рюкзак. Что в нем должно быть, трудно перечислить. Но если положить туда все необходимое, то будет сложно поднять, не то что носить. Ну что ж, в путь! Оказывается, подготовка к школе тоже может быть веселой. Мне теперь не до игрушек. Я учусь по букварю, соберу свои игрушки. И Сереже подарю деревянную посуду. Я пока дарить не буду. Заяц нужен мне самой. Ничего, что он хромой. А медведь измазан слишком. Куклу жалко давать. Он отдаст ее мальчишкам или бросит под кровать. Паровоз отдать Сереже. Он плохой, без колеса. И потом мне нужно тоже поиграть хоть полчаса. Мне теперь не до игрушек. Я учусь по букварю. Но мне кажется, Сереже ничего не подарю. Вот и закончилось лето. Но мы не грустим. Началась веселая школьная пора. А это не так уж и плохо. Школьный двор словно лук, для букетов мало рук. Наши папы и мамы тоже с цветами все зацвело вокруг. Снится классно мне раз, а теперь мечта сбылась. Утром форму надели, взяли портфели нам. Первый
кого как, а для меня день 1 сентября стал праздником. Все было так торжественно. Мои одноклассники волновались, и я волновалась. Один мой друг во дворе старше на целый год. Так он постоянно рассказывал о своей строгой ученице. Наша, по-моему, добрая. Почему сегодня Петя просыпался 10 раз? Потому что он сегодня поступает в 1 класс. Он теперь не просто мальчик, а теперь он новичок. У него на новой куртке отложной воротничок. Он проснулся ночью темной, только было 3 часа. Он ужасно испугался, что урок уж начался. Он оделся в 2 минуты, со стола схватил пенал. Папа бросился вдогонку, у дверей его догнал. За стеной соседи встали, электричество зажгли. За стеной соседи встали, а потом опять легли. Почему сегодня Петя просыпался 10 раз? Потому что он сегодня поступает в 1 класс. Ох уж эти палочки, крючочки и уроки математики. Но как приятно, когда тебя хвалит учительница. Я стараюсь, а вы, ребята? Буквы разные писать, но пинтуры, что тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Буквы читать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Буквы читать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К 4 прибавить 2, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Говорят, в старших классах трудно учиться, но нам тоже нелегко. Зато столько интересного, а еще я успела подружиться с одноклассниками. Девочки и мальчики с утра приходят в школу, только за порог и мчатся все галопом на урок. Тянется урок совсем как старый скрипки соло. Эй, звенит звонок, все ждут, когда же кончится урок. Самое приятное в процессе обучения. Что, ребята, что, девчата, что? Перемена, перемена, без нее учеба ад. Все бежат и бесятся по залам и по лестнице, спешить в класс не хотят. Оказывается, школа – это совсем не скучно. Можете мне не верить, но я прихожу сюда с удовольствием. Здесь мои друзья, любимая учительница, интересные предметы. Мне здесь здорово, чего и вам желаю. С вами была Софийка Ахназарова. Пока, школьники и ученики. До следующей встречи. Вот и осень пришла, собираться пора. Дом огромный, что школой зовется. Завершилась вчера в детском саде игра. Все прошло и уже не вернется. Завершилась вчера в детском саде игра.
учите нас. Так, передача не получится, если не будет, поняла? Ну да. Давайте я уже приготовься. Все. А может мне просто смотреть на камеру? Я чуть-чуть так притормозил. Здравствуйте, мои дорогие телезрители. Меня зовут Мяу-Мяу-Мяуч. Одна, вторая, третья.